дорогие друзья. Ну что ж, мы опять в прямом эфире. Мы продолжаем наше вещание со вкуснейшей вечеринки здесь, на Кипре. Друзья мои, обратите внимание, здесь у нас готовится очень что-то вкусное. Друзья мои, один из лучших поваров Кипра, который работает в одном из отелей Айя Напы, Ставрос. Hello. How are you? I'm fine, you? Yes, we are okay. So we see that you are very busy. Yeah, I'm very busy. People like it. Yes. Our meat, yes. How we cook, how we make the show, and we cook all night. Yes. What are you doing? I'm cooking spare ribs, beef of spare ribs. Yes. So, but I heard that you can cook not only beef, you can put... We can cook together meat, fish, chicken, whatever, vegetables, whatever you like. Together, cannot smell each other. And they smoke, we make a smoking barbecue. Yes. And what is this inside? I see the fire, but fire is natural. Yeah, that is natural woods of the mountains, Cyprus mountains, and we cut it small pieces and we put the fire. And I know that when the natural fire, it smells more nice, yeah. More healthy. Smoked herbs, like a natural herbs. Mm-hmm. Very nice. So what's going on? Maybe turn. No? Yeah, yeah. It's ready? Yes, that is ready for your plate. If you like to eat it. Yes, we like it. Yes, very nice. And so, how many minutes you can just wait to turn? Just 2-3 minutes, because it depends how you cook the meat. If you like a real medium, well done. It depends, you have a time. So And then medium, you need just 1 minute. So, and I see that maybe before the cooking, you can put some herbs. Or Yeah. Put in herbs and salts, and for more tasty. Mm-hmm. What else? Maybe you can share for us some recipe, huh? Secret recipe. The secret. Tell us the secret. The secret recipe is we dry the meat first. We leave it on the fridge for dry, and then we cook here with herbs and salt, nothing else. Nothing else. Yeah, nothing else. So it's very soft meat. As I see here, you are cooking only meat and fish. Yeah. So if, for example, the people cannot prefer such of style of food, what you can recommend to cook here? You mean vegetables, yeah. Anything else? Vegetables, and you can put in your sauce around on casserole. Yes. To serve it. Okay, so let's go. Yeah, see that it's finished. Here are the shrimps, and also you can turn the fish. So it looks. Мы не можем передать, как это на самом деле очень вкусно пахнет, друзья мои. Даже не представляю. Я готова уже просто взять кусочек прямо сырой уже и скушать его. Действительно очень вкусно, друзья мои. Мы будем и дальше продолжать наш выпуск. Сейчас уже будет готово. И смотрите, люди уже ожидают. Люди довольны тем, что мы приготовили. И я хотела бы задать несколько вопросов людям, как они вообще относятся к этому. Could you please tell us a little bit, что-нибудь скажите, пожалуйста, о том, что как вкусная еда или нет? Это очень вкусная еда. Это я не ожидаю, что так как вкусно. Это совсем не имеет отношения с мангалью. Кипрский мангаль. Это очень хорошая вещь. Спасибо вам большое. Друзья мои, а мы пойдем дальше и спрашиваем еще друзей. Tell us, please, what's going on. Do you like this? Я могу по-русски. Да, очень хорошо. Я даже не ожидала, что так много русских людей могут говорить на нашем языке родном. Итак, пожалуйста, расскажите, вам нравится это? Мне очень понравился. Очень мягкий получается это мясо, вкусный, сохраняет вкус мяса. Я попробовала и рыбное, и мясо,
И мне очень понравился вообще. И самое главное, это без масла. И... Правильно, это, наверное, здоровое питание ближе, да? А, скажите, пожалуйста, вы будете пользоваться такой системой, если будет такая возможность? Конечно, у меня тоже дома есть большой сад. И я могу это попробовать и друзьям угощать. Да. Спасибо вам большое. Наслаждайтесь, пожалуйста, вечером. Друзья мои, а мы с вами проходим дальше и будем смотреть и спрашивать, какое же мнение у других людей. Итак, друзья мои, hello everybody, sorry, the Russian Media Group. We would like to ask you about this event, what's going on. Do you like this system? Could you please some details? Okay. Ήταν όλα πολύ ωραία, τέλεια. Το φαγητό, η διοργάνωση ήταν πολύ ωραία. So, here is also the visitors that can share their feelings, what's going on. No, what do you think about this event? It's a very nice event. We organized. The food I tested was up to now very good. Are you first time in such a party that cooking up outdoor? No, not the first time. I saw it before because I'm a caterer, and I was make a party in Episcopi Limassol, and the people there is around 200 English people. They are be exciting about the way of the cooking, the show of the fire. It was something really well. It was fantastic. Are you agree that when the party is gathering, it's not only eating; it's society. Party. Yes. This is the. If you see the people, it's around the fire, on the food. They speaking, they enjoy, they drinking. They come together. They're not sitting down and they just eat one food. They are together. They are joking. They eating. They drinking. The main thing, yes, they are healthy cooking. The way of cooking and. As the chefs, they are working as we, everybody saw it, is interest and without, I mean, to direct the fire to the meat. This is the main thing, because if they don't have any smoke of the wood, it just is take the heat. The cooking is made by the heat. So this is healthy. Okay, thank you very much for the interview. Enjoy this evening. Yes. Thank you. Ну что ж, друзья мои, я, конечно, извините, пожалуйста, то на английском языке, то на русском языке, но я стараюсь объяснить вообще, что происходит. Но я уже знаю, что вы поняли, как все происходит. Все очень просто. Система гриля с металлическим конусом, в середине которого зажигается огонь из, возможно, каких-то специальных деревянных дров, я бы так сказала, да? И начинается раскладывать еда. Кто предпочитает мясо, кто-то курицу, кто-то креветки. Можно, конечно же, и положить овощи. То есть нет предела совершенства кулинарии. Поэтому вы можете просто дать волю своей фантазии и начать готовить прямо сейчас. Вы знаете, мы уже в прошлом выпуске передавали главного импортера здесь, на Кипре, этого приспособления. Это недорого. Каждый может дома себе это позволить. И вот смотрите, все очень просто. Все происходит на гриле. Но самая главная идея, то что эта система работает как... знаете, как объединение людей в какую-то компанию, которая не только собралась покушать, но и еще хорошо провести время и обязательно пообщаться. Вы знаете, наш мир развивается в таком быстром темпе, что большую часть времени мы общаемся в каких-то цифровых технологиях, в телефонах, айпадах, но и никак не можем встретиться и просто разделить трапезу друг с другом. А ведь это действительно важно для общения среди людей. И вот она,
Вот эта система, которая позволяет объединить людей, чтобы не только пообщаться, но и, конечно же, поготовить. Друзья мои, после нашего выпуска оставляйте, пожалуйста, комментарии и ваши идеи. Я знаю, что каждая обладает качественным рецептом, каким-то своим, уникальным. Пожалуйста, делитесь в комментариях своими рецептами. Мы будем очень рады это услышать. Спасибо большое за эфир. С вами была Эльвира Рибас, Russia Media Group. Наслаждайтесь этим вечером.